И как-то, значит, привезли мужика, который болел тифом, они ему вырезали тиф. И... А где тиф у У человека? него был рак тифа. А тиф это... Вообще это больше на имя рэпера похоже. Тиф это похоже, будто какой-то маленькая фея чихнула. Ну хорошо, вырезали тиф. Да, окей. Тиф? Ты такой, где это, блядь? Ты что, день-день, чихаешь здесь? А мне кажется, тиф это что-то, что нужно обязательно оплатить до 1 декабря. Или будут проблемы. Или куда надо сходить, чтобы получить документы. Или тиф это когда ты не хочешь записывать с рэперами совместку. Да. Я тиф на гуфа. Да. У меня тиф с гуфом, мы отдельно треки записываем, потому что мне он не нравится.